Мандаложку тоже выслушаю. Красная шапочка по лесу бежит, блядь. Все такая, бежит, хули, бежит, блядь. Смотрит, блядь. На поляне бабка, блядь, сидит, чем-то торгует, у нее в корзинке закрытые, блядь. Такая подходит, чем, бабушка, торгуешь, блядь? Та такая, так вот, посмотри, открывает корзинку, там хуи такие, блядь, шевелятся, блядь. Закрыла хуй. Блядь, а в чем прикол, блядь? Ну вот, говорит, блядь, хочешь, говорит, блядь, здесь говоришь Ерсоленке, говорит, он начинает действовать, блядь, этот член там, блядь. Как, говорит, насладилась, говоришь, гопца цахули, все, он останавливается. Красная шапочка такая, нихуя, блядь. Один берет у нее, блядь, кусты сразу хуяк, блядь. В кустах такая, блядь. Ерсоленке, блядь. Тот такой начал ее шпилить, блядь. Нихуя, красная шапочка плывет, блядь. Короче, блядь, забыла, что говорить-то надо, чтобы остановился, блядь. Ломится от него, блядь. Тот ее хуярит, догоняет, блядь. Она, блядь, бежит уже, блядь, не может. Навстречу волк, блядь. Она такая, волк, скажи Ерсоленке. Волк такой, Ерсоленке, блядь. Хуя, волк, блядь, блядь. Давай, волка, ебошь, блядь. Волк, сука, блядь, из шкуры уже вылазит, блядь. Короче, из последних сил, блядь, увернулся как-то нахуй. Разорвал этот член, блядь. Весь охуевший на поляну выходит, блядь. Бабка, блядь, дай попить, блядь. Корзину открывать. О, Ерсоленке.